Всех приветствую, уважаемые друзья! Комбинатская, дом 16, город Тюмень. Шпатлевка стен у нас в одном помещении закончена. Как видите, у нас на один слой проработаны все стены. Вот так вот все четко выглядит, без каких-либо изъянов. Все уголки полностью, розетки, подрозетники, все заштукатурили, замазали по желанию заказчика. Далее переходим в коридор. Такая шпатлевка на один слой 250 рублей квадратный метр вместе со шкуриванием полностью.